В полоні терористів і досі залишається понад 100 чоловік. Про це повідомив учора президент Петро Порошенко під час зустрічі з військовими, які повернулися з полону на Донеччині. Порошенко зазначив, що робитиме усе можливе для того, аби зберегти життя українських військових та мирних жителів. Нагадаємо, що серед викрадених досі в полоні знаходиться художник Сергій Захаров, автор арт проекту Морзілка, відомого зокрема карикатурою на командира бойовків Ігоря Гіркіна. І зараз з нами на прямому зв'язку його брат Андрій Захаров. Андрій вітаю вас. Здравствуйте. Андрею, скажите, ласка, как давно э, исчез ваш брат и появилась какая-то информация про те, где он может находиться? Э, его забрали э, 6 числа э, вечером и до сегодняшнего дня э, неизвестно, где он находится. 9 э, до 9 числа он содержался в бывшем э, здании СБУ, то есть там есть система «выносят списки» задержанных. Он был в этих списках. С 9 числа э, в этих списках его нет. И до сегодняшнего дня никакой информации э, не удалось узнать о том, где он находится, что, чем его обвиняют. и. Сергей, а кто помогает в поисках? Потому что я понимаю, что одним искать семьи – это крайне сложно. Или влада каким-то образом вам помогает? Ну, к сожалению, как бы украинские власти, я думаю, не имеют возможности сейчас как-то активно э, разыскивать его. То есть мы обращались к людям, которые занимаются заложниками, они приняли информацию к сведению. Со своей стороны, я контактирую с российским журналистом, который находится в Донецке, который брал интервью у Сергея до его исчезновения. Буквально вчера я с ним созванивался, и он в свою очередь сказал, что он задавал вопрос по поводу Сергея у Антюфеева, который ответил, что ничего не знает, никакой информации нет. Потом родственники входили и вчера в прокуратуру, и в СБУ пытались выяснить вопрос, есть ли он, где он содержится, жив ли. Вот. И все, что удалось узнать от обычных, ну, тех, тех ребят, которые выносят списки, они сказали буквально следующее, что если человека расстреляли, то вам об этом никто не скажет и труп его не выдадут. Если человека э, перевели на какие-то работы, э, там, рыть окопы и так далее, вам об этом никто ничего не скажет. Если человек э, продолжает сидеть э, в СБУ и ведется какое-то следствие в отношении его, вам тоже об этом никто ничего не скажет. То есть э, невозможно никаким образом добиться никакой информации я сам вчера обзванивал э, горячую линию днр но ну, там из десяти телефонов удалось дозвониться только на один телефон вот. и там ну, невнятная девушка которая рассказывает что там нашу землю продали и э, ну, в общем не, не в тему она ничего не может сказать она дает телефон э, прокуратуры опять же который не отвечает и так далее вот. И дозвонился я в общественную приемную ДНР. Там взяли данные, пообещали позвонить, не позвонили. Но опять же, родственники писали заявление в прокуратуру, до сих пор никакого ответа нет. Ну, таким образом, то есть, получается, человека задерживают, и никакой информации ни о его содержании, где он находится, ни о что ему инкриминирует абсолютно ничего. Вот в этой, как сказал Антюфеев сегодня, я смотрел, как он выразился, в молодом демократическом государстве вот такой беспредел происходит. Андрей, скажите, пожалуйста, а и до вас с вымогами выкупа не зверталось представники? Нет, никто не, не обращался, никаких не было, ничего. А чи вам відомі успешные ситуации, когда удалось повернуть хоть кого-то из полона и террористов? Нет, к сожалению. Я вот э, на сайте Лукьянченко разместил э, объявление о Сергее, посмотрел, там где-то около 50 человек, и там вот с мая месяца я смотрю, висят объявления, вот похожие случаи, когда людей задерживают представители ДНР, и в результате о судьбе их неизвестно.